Если я заблужусь на огромной земле, не грусти обо мне, не надо. Жди, когда в предвечерней холодной мгле весть пришлю тебе снегопадом. Если вдруг позабуду обратный путь или хворь какая в дороге, не грусти, прошу, подожди чуть-чуть, я прольюсь дождем на пороге. Но коли я тебе по весне не пришлю с капелью привета, помолись тогда, мой друг, обо мне. Не печалься, пройдет и это.